Здравствуйте, меня зовут Дима Бегаев. Я живу в городе Москва, учусь в 4 классе в школе номер 7. Сегодня я хочу вам представить серию книг «Дети леса», которую написала немецкая писательница Катя Брендис. Первая книга называется «Превращение Карага». Вот она. Караг с виду обычный мальчик, но на самом деле он оборотень пумы. Жить такому среди людей непросто. У Карага есть семья, сестра Мия, мама и сам он и отец. Мия, мама и он были оборотнями, а отец настоящей пумой. Мама учила Мию и Карага превращаться в людей и иногда водила их в город. Карагу очень понравился город, а особенно лакомиться шоколадным мороженым. Однажды Карагу выпал шанс поступить в уникальную школу Кристал, где учатся такие же дети, которые могут превращаться в зверей, птиц и насекомых. Но самым непонятным Карагу был очень богатый человек Миллинг. Он был тоже оборотнем пумой. Семью Миллинга истребили, поэтому он собирал очень большую армию оборотней, чтобы отомстить людям. И посчитал, что Караг тоже будет в ней участвовать, ведь он тоже был оборотнем пумой, и думал, что они близки по духу. Но Караг был не такой. Он был добрый, смелый, веселый и умный. Он мог постоять за себя и за своих друзей. Видя это, Миллинг понял, что Караг никогда не будет выступать за его сторону, и поэтому делал для него всякие ловушки и неприятности. О приключениях Карага, встретиться рядом со своей семьей, поможет ли он противостоять Миллингу своим друзьям и близким, можно узнать из книг серии «Дети леса». Приятного прочтения!